змій горини з трьома головами. А внизу, значить, ілямуриме ці Ілля е, Ілямуримо стій! Що стій! таке? Рубай цю голову мені, рубай. Там хоче мене по українськи дивитися, а вона маргошу. Дура очка стала. Твовар мені служив, то цирки не сміется, да? Класична поговорка. лейтенант. <рес> Бухий такий вже просто. Цілу ніч бухали, він під ранок заснув. Зранку треба на службу він не може прокинутися тут телефонний дзвінок. Тільки, він не бере трубку. Тільки, алі, алі". Звідти приємний жіночий голос. Алло, пан лейтенант, чи не бажаєте сексу по телефону? Такий, О, да, бажаю. З'єдную вас з командиром частини. <плес> В армії перекличка, Рядовий Іванов. Я рідка фамілія. Так точно, сер. Да простят меня женщины блондинки, очень популярная тематика. Я, кстати, вот э, всегда удивляюсь анекдотам анекдотом про тещу, потому что у меня теща просто ангел. Вот. Ну и как бы изредка срабатывают анекдоты про блондинок, потому что к очень небольшому процентному соотношению можно отнести. Ну как бы мы понимаем, что это все достаточно условно, да, подается. Встречаются две блондинки. Ой, я так задержалась, так задержалась, извини, вот ты меня тут уже давно ждешь. Да, а где была? В, ну как тебе, в парикмахерской? И что ты там делала? Ну как, что красилась? Да, и в какой цвет? Вы знаете, почему... Извините. Вы знаете, почему блондинки носят постоянно обтягивающие короткие юбки? чтобы ноги всегда были вместе. Подходит блондинка э, к подъезду своего парня нажимает кнопочку на домофоне Слышит он голос, он говорит «Привет!» Парень ей отвечает «Привет! Ты дома?» Он говорит «Нет, я на даче». Она говорит «А когда приедешь?» Он говорит «Завтра». Она говорит «Хорошо, жду, пока». Из-за кораблекрушения на острове оказались блондинка, брюнетка и рыжая. Они посоветовались. Что ж делать? До дома 100 километров плыть, но ну, решили все-таки плыть. Одновременно отплыли, значит, спустя 25 километров утонула брюнетка, спустя 50 километров утонула рыжая. Ну, плывет блондинка, проплыла 75 километров уже. Устала, решила обратно плыть. Дзвінок в дежурку, дзвонять байкери, кажуть: а, друзі, привет! Це ж дежурка!» Да, дежурка». а Друзі, це ж ви нам вчора оцей наряд присилали в байкерський паб, там якийсь провод 66». Та ви ж присилали? Ми присилали. А присліть хлопці вже сьогодні. Що навіщо? Ну вони фуражки, кобуру забули, пістолет, ну і фотки подивляться, прикольні вийшли. Жена говорит мужу, любимый, я тебе кашу сварила. Из чего? Из пельменей. Природа щедро одарила ей красотой. Власно, на этом подарки закончились. Мужчины наши любимые придумали о нас, о девушках, такую вот небылицу. В 7 лет девочку укладывают в постель, рассказывают сказку. В 17 лет девочки рассказывают сказку, а потом ложат ее в постель. 27 лет девушка ложится в постель и не ждет сказки. В 37 лет женщина рассказывает сказку, чтобы пойти в постель. В 47 лет женщине рассказывает сказку, чтобы не идти с ней в постель. В 57 лет сказка заканчивается. Муж и жена приезжают из роддома. У них родилась чудная девочка. Приезжают домой, все, значит, разместились. Жена берет ребенка на руки, снова смотрит на нее, на мужа. Снова на нее, на мужа. Потом подходит к мужу и пощечину как залепила ему. Он говорит, за что? Она говорит, почему ребенок на соседку похож? Дорогой, а ты бы мог мне изменить с другой женщиной? если ты так просишь, дорогая. Может, спрашивает у жены. Дорогая, хочешь, я тебе на 8 марта подарю норковую шубу? Или хочешь круиз на французской ривьере? Или хочешь, ну вот что хочешь, Бентли, или что хочешь, ты подарю. Любимый, подари мне только свою любовь и этот вечер. Снято, сказал режиссер. Та ти на мене уваги не звертаєш, ти навіть не бачиш, що я покрасилась. Він такий, що я все прекрасно бачу, що ти покрасилась, а я не красилась. Дорогая. Ну, ти знаєш, ювелірний уже був закрит, поэтому я тебе йогурт купила. Открыл сейф и вытащил записку Бормана. Борман пищал и упирался. Пациентка на приеме у врача говорит: доктор, у меня болит голова, так я ни на что и не претендую. Приходит мужчина к врачу. Доктор, ну так в годах, говорит, у меня что-то зрение ослабло. Говорит, проверьте мне, пожалуйста. Вот. да нет проблем, это элементарная процедура. Закройте правый глаз, вот перед вами табличка. Значит, называйте букву. Ну Он раз, раз, называет, называет, называет. До конца все назвал. Ну, ничего, поменяйте, теперь левый глаз закройте, значит, закройте левый, называйте букву, называют, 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 опять все до конца назвал. Говорит, а что, взяли, что у вас со зрением-то плохо? Ну, вы понимаете, лет 10 назад вот идешь по улице, смотришь, вот, красивая девушка такая идет. И у тебя сразу так, так, так прямо, ну, все внутри так вот, дух так поднимается, поднимается, так поднимается, поднимается, так хорошо сразу на душе становится. Ну, говорит, вот видите, хорошо, ну, говорит, а что? А сейчас, говорит, вот смотрю, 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 а ничего не происходит. В автобусе едет внук возраста лет пяти с бабушкой. Говорит, ба, а сколько тебе лет, ба? Ну, бабушка как-то неудобно пытается уйти от ответа. Он снова, ба, ну скажи, сколько тебе лет, ну скажи хотя бы первую цифру. Она такая, пять, а вторую цифру? Четыре, а третью? І сина дивиться, а там а, десь в полі стоїть а, хижка така дерев'яна з двома дверцятами, на одній написано М на іншій Жо. Да? І син питає: Батько, а що це? оце? скажіть, будь ласка, там М, а там Жо. Син, ну це ж туалет. Туди ходять оце, справляють велику малу потребу. А, М то для а, М то для москалів, «Ж» то для жидів. Ясно. Батько, а, а нам же ж мені куди ходити? Сину? Це ж твоя земля. Й де завгодно. Шоколадний батончик, випавший у ребенка з рук в, бас... Это, в воду, визвав паніку в басейні. Когда был? Возьмите вот Томик Лермонтов. Ну и нашу. подивитесь, 158 сторинку. Так она вырвана. Вот и догадывайтесь, где я был. В школе. Дети, сегодня на уроке ботаники э, мы будем изучать пестики и тычинки. Это органы размножения у цветов. Петечка, что ты так скривился? Боже, какой кошмар, я их не ухал. Самый короткий сексуальный анекдот. Нормально, Константин? Отлично, Григорий. Звонок в двери, эстонец подходит там, простите, у вас горячая вода есть? Нет, у нас горячая вода пить. Мужики, в меня дома унитаз забылся, забылся в угол и кричит, хватит, хватит. Фирма Кодек ввела новую опцию в свои фотоаппараты. Помимо эффекта устранения красных глаз, специально для России разработана новая опция устранения красного носа. Старый дядька, который сидел себе уже там, я не знаю, пару строков, он 20-30 лет не был на воле, Він виходить, закрились за ним ворота. Він, як загнаний вовк, починає йти по місту, все йому якось так некомфортно. Це агорафобія, та? і він так, щоб кудись заховатись. Кафешка, де вони з друзями сиділи ще коли були там, по 15-16 років, ще коли всі ці штуки лише починались. Він забігає в ту кафешку, сів, а там все вже не так. Немає пропалених скатертин, немає обдертих шпалер. Все так пристойно, да? а, якісь такі красиві драпіровочки, столи нормальні, люди хороші. І тут офіціанточка, якась красива, така, добре вбрана, до нього підбігає. Вам що ж було замовляти? Тютю тю цвірінь, -тю -тю, цвірінь. -цвірін". Він сидить такі, Та йому так некомфортно для того, щоб мати якусь прив'язку до своєї реального того життя. Він каже: діджу, де мені? Де мені? Чайочку, чайочку, де мені? Просто чайочку такого». А вам якого? А, храм дракона, а, а, я не знаю, якесь сьоме небо, там, молитва імператора. На, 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 на. Дівчинку, стоп, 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 стоп. Дівчинку, мені якогось такого нормального на свій смак. Давай, давай, на свій смак. Ну, Добре. А, біжить воно до бармена, прибігає, каже, он сидить, чувак, дивний, каже, чаю йому, питає, якого, він на свій смак. Бармен таким професійним оком глянув, каже, йому грузинську. Півпачки на маленький заварничок цукру, кілька жменів, і класно буде. Вона все це робить, приносить йому, ставить, і стоїть, дивиться чи сподобалось. Він сьорбнув. Дівчинка? А це ти на свій смак, так? На не побросала. Скажи мені, хто ти, і я скажу тобі, хто твій друг. Я мільйонір, я твій друг. <риклад> Море середземне, сонечко сяє. Тиша така штиль. Хвильки приємно плюскочуть чайки. А -а -а, літають. Там десь Сицилія, з цього боку від дні, з того боку і острів там, і така біла шикарна яхта. На якорі стоїть і на головній палубі стоїть власник. Значить. Кашкет капітанський. В білому костюмі з золотими ґудзиками золотою вудочкою рибу ловить. І навколо нього там прислуга що шурстить, там шампанське підносять, фрукти очищені, там кавуни в конячку тут. Баби голі кром загорають. Нього. Він пробував раз витягує, там, така маленька рибка. Знов закидає. Знов знов маленька рибка. І тут раптом чує дивиться, шлюбка така роздобана, і там мужик п'яний. Дупер пливе, гребе і повна риби! І така риба, така, і така, і, і мужика: до берега плипливе. Хазянях ти дивиться, ну так завжди. Комусь все, а комусь нічого. Блин. Про політики. Політики ж люблять там, всякі там. Давайте отчоти. Вот там. І от там. Із промови політики. Знаєш, у нас запущена програма по підтримці малого і середнього бізнесу. У нас запущена програма. по будівництву молодежного житла. У нас запущена программа по поддержке науки и культуры. Короче, у нас все так запущено. Ну, есть такая примета, что большие машины, большие машины покупают мужчины, у которых маленькое мужское, так сказать, достоинство. Так вот сейчас уже вот модно покупать айфоны. Так вот айфоны покупают те мужчины, у которых маленькое мужское достоинство, но к тому же и не хватает денег на большие машины. Из народных примет. Если ласточки летают низко-низко, то значит, что они обожрались. Оскільки я казкар, то казкові люблю анекдоти. Збирається купець за море, корабель товарами напакував, а в купця три дочки. От він заходить в терем високий і питає, «Тоці мої, милі мої, любі, що вам привезти із за моря? Старша каже, батько мій, привези мені кокошник такий золотий, діамантами вкритий, щоб як вийду, щоб всі хлопці на мене задивлялися. Такий, як, як ні в кого немає. Ну, каже батько, привезу. А тобі що? Середня каже, а мені привези плаття таке, щоб було діамантами вишите, золотом гаптоване, сріблом коштоном викарбовано, щоб як вийду на вулицю, щоб всі на мене задивлялися. Ну і тобі привезу. А тобі що меншенька моя привезти? А мені, тато, привези. Чудовисько заморське, волохате, зубате, страшне з червоними очима, щоб мене кожну ніч кохало і кожен день і кругом. Батько, ти що, доня, зовсім з розуму з'їхала. Ну що ж, по короткому не вийшло, пішли по довгому шляху. Привези мені, таточко, квіточку червонесеньку. Маршрутки. Девушка, передайте, пожалуйста, за, за проезд. На волшебное слово. Абракадабра. ГАИшник останавливает машину, едет машина, значит, останавливается. Машина очень аккуратно припарковывается, открывается, медленно открывается окно, такой прилизанный, э -э, в очечках такой. Просто водитель ангел э -э, протягивает, говорит, доброе утро, э -э, товарищ инспектор. Протягивает э -э, вот мои права. И рядом вылазит такая бесшабашная пацанья морда и говорит, папа, а где? где козел? Про тоже А что, здесь нету поворота направо? Есть, но он платный. Экзамен по биологии. Приходит студент, ну, не в зуб ногой. Ну, понял, что вытягивает билет, вообще ничего не знает, ну понимает, что, в общем. Кранты. Ну и лучший способ защиты это нападение. Он подходит к преподавателю и говорит, товарищ преподаватель, вы знаете, реально, я вот, ну, скажу честно, я ничего не знаю. Но давайте договоримся так. Если я вам задаю вопрос по биологии, вам, такому мэтру, преподавателю, профессору, э, вопрос по биологии, на который вы не можете ответить, вы мне ставите пятерку. Мне? Чтобы я не мог ответить? Да. Ну давайте. Он говорит, расскажите, можно ли червяка забить в землю молотком? Кто думал, думал, глаз этих кольчатые, чешучатые, стручатые, тут -то все думает. ну как, это он же мягкий, как ты его забьешь молотком? Говорит, Нет, нельзя можно профессор а как если предварительно намазать клеем момент со всех сторон потом берешь забиваешь и все О, точно ну что же ну проиграл ну, пятерку, говорит, я вам не поставлю, давайте зачетку, ну, как будет четверка. И, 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 с вас их четверки хватит. Поставил четверку, отдал, тут убегает. На следующий день встречается опять в институте, преподаватель его находит. А ну, бегом сюда! Говорит, ну, товарищ профессор, ну, вы же зачетку сюда быстро, ну, вы же обещали, ну, мы же договорились, быстро сюда зачетку. Ну ладно, дает зачетку, тот зачет, зачеркивает четверку, ставит пятерку жирную, говорит, это от меня. А вот вам еще 50 рублей от моей жены.